Я тут решила провести эксперимент. Как вывести пятна вот эти желтые биологического происхождения на нашем матрасе, на котором мы спим вместе с детьми. Запшикала средством. Все, посмотрим. Ну, что я могу сказать? В общем, я мыла, и более-менее, как бы это пятно сошло. Вот здесь было вот это вот огромное желтое пятно. Да, еще есть ореола. Но в общем и целом это куда меньше, чем было. Был, конечно, кошмар. Вот. С этим мне помог наш моющий пылесос. Как же без него? И азелит. Обязательно смывать моющим пылесосом, потому что если вы будете спать на азелите, это, конечно, не очень хорошая тема. Можно сжечь себе что-нибудь.